Всем привет, дорогие друзья, с вами Алексей Грачев. Сегодня у нас презентация нового виджета. Виджет называется Sound Effects. Когда мы наводим на какой-то элемент на нашей странице курсор мыши, то играет звук. И также звук может играть при клике по какому-то определенному элементу. Вот, например, у нас есть это стандартное меню, и у меня здесь везде подписано одинаковые звуки при наведении и при клике. То есть есть возможность присваивать элементу звук при наведении, например, один какой-то, а при клике, скажем, какой-то другой. Здесь у меня в данном примере одинаковые звуки. Вот смотрим, наводим и кликаем. Понятно, да? Дальше. Разные звуки при наведении и при клике. То есть при наведении один звук, при клике другой звук. Все понятно. Здесь тоже было стандартное меню. Также можно отдельно по кнопкам, абсолютно без разницы. Все это работает. Dальше звук при открытии и закрытии лайтбокса. Стандартный лайтбокс. То есть я кликаю по кнопочке, и у нас играет звук и открывается лайтбокс. Вот так. И также, когда мы закрываем. Звуки, конечно, свои подбирайте. Здесь, может, у меня не совсем подходящие звуки, но это чисто как пример. Так, смотрим дальше. Звук при наведении на изображение. Как я и говорил, можно абсолютно на любой элемент повесить звук. Вот наводим звук на это и на это. Играет море, да, прикольно. И здесь. Толпа какая-то кричит. Все эти звуки мы ищем в интернете. Под видео будет ссылочка на сам сайт, где я качал эти звуки. Конечно, если у вас есть какие-то свои сайты, без проблем берете откуда вам удобно. И также под видео будет ссылка на конвертер. Нам нужно будет использовать два формата, MP3 и OGG, для наших аудиофайлов, чтобы применить, собственно, их в виджете. Так, дальше, давайте будем дальше продвигаться. Следующий пример. Пример со стандартной формой. Можно присваивать не обязательно кнопкам звуковые эффекты, но и самим полям ввода информации. То есть в данном случае у меня поле для почтового адреса и поле для ввода сообщения. Я навожу, и играет звук. И при отправке проиграл какой-то звук. Пример с слайд-шоу, миниатюры. То есть я выбрал один какой-то пример, одну какую-то миниатюру, да, слайд-шоу. Работает абсолютно со всеми элементами в нашей мини-библиотеке. Итак, здесь у меня пример с конкретными кнопками. То есть я кликаю по кнопке, и играет звук. Видим, да, все прекрасно работает. На этом, пожалуй, все. С настройками виджет разберетесь сами. Если будет что-то непонятно, пишите, будем разбираться. Спасибо за просмотр. Это был виджет Sound Effects. А с вами был Алексей Грачев. Всем пока.